Всем здравствуйте! Сегодня проведем тест Redwerk Mini 185. Ток я в нем установил 160 ампер. Транзистор 40 амперный. Диоды 3 сборки по 60 ампер. То есть на каждый диод по 30 ампер. Выдержит ли он максимальный ток и на какое время? Варить буду электродами 4 мм УОНи. Ну, обозначений тут нет, на коробке написано. Один электрод у нас кончился. Заряжаем следующий. Третий электрод.
4-й электрод. Но сейчас температура окружающей среды где-то градусов 5 минус. Четыре электрода. Аппарат пока еще не в защите. Уже завоняло кабеля. Нагрелись. Пятый электрод. Как видите, даже вентилятор открутился, который стоит на транзисторе. Вот и снова включился. То есть термодатчик у меня стоит на транзисторе, который управляет вентилятором. Пять электродов подряд. Шестой электрод.
6 электродов. То есть дешевый аппарат, пусть он там китайский или еще какой, но он выдерживает 160 ампер, как вы видите. 6 электродов подряд диаметром 4 миллиметра. Ну, выход воздуха, конечно, теплый. Ну, сейчас, конечно, зима, минус 5 в воздухе. Ну, аппарат себя чувствует прекрасно. Даже, видите, остудил транзистор и отдыхает. Давайте 7-й электрод сожгем. Семь электродов, и аппарат так в защиту у нас не ушел. Я думаю, что нет смысла дальше проводить тест. Все вы видели сами, показания прибора. Всем всего доброго, до свидания.